Так, профессионалы, а ну-ка скажите, вот Honda двигатель 2-литровый, все хорошо, тихо работает, все, форсуночки щелкают, все как должно быть. Но как только я включаю драйв, спустя там 5-6 секунд после драйва начинается какой-то стук. То ли это цепь, кто-то говорит, что это перекладка поршня. Но перекладка поршня, на мой взгляд, это, ну, его всегда должно быть слышно. А тут оно слышно под нагрузкой и спустя несколько секунд, не сразу. Вот давайте сейчас я переключу и покажу вам. Так, переключил. Вот, слышно. Я надеюсь, микрофон передаст. Вот, слышно звук форсунок. Но еще есть какой-то такой тарахтящий, какой-то дизельный звук. Звук идет откуда-то вот из спускного коллектора. Вот, кто знает ответ, дайте, напишите в комментарии, пожалуйста.